Всем привет! Сегодня мы приготовим нежный и воздушный бисквит по классическому рецепту и покажем, как нарезать его на одинаковые коржи для использования в тортах и пирожных. А также дадим несколько практических советов, при соблюдении которых бисквит получается всегда. Заранее подготовим форму диаметром 18 см. Я выстилаю дно разъемной формы сначала фольгой, а затем бока и дно выстилаю пергаментной бумагой. На этом этапе уже можно включить духовку, чтобы она заблаговременно разогрелась до 160-170 градусов. Края пергамента временно закреплю скрепкой. Теперь возьмем 4 яйца комнатной температуры и отделим желтки от белков. Посуда для взбивания и венчики миксера должны быть предварительно хорошо обезжирены. В 150 граммов сахарного песка добавим щепотку ванилина и 1 столовую ложку такого сахара смешаем с желтками. А теперь займемся белками. Будем взбивать их с остальным сахаром. Белки нужно взбивать в 3 этапа. На первом этапе взбиваем на низких оборотах миксера до состояния мыльной пены. Сахар в это время добавлять еще не надо. Миксер останавливать тоже нельзя, иначе потом белки уже не взобьются. На втором этапе постепенно по 1 ложке добавляем сахарный песок. Взбиваем на средних или высоких оборотах миксера. На третьем этапе взбиваем белки до твердых пиков. Белки приобретают кремообразный вид. Если достать венчик, пена потянется за ним, образуя устойчивый пик. В этот момент белки достигают максимального объема. Если перевернуть чашу, они не потекут. Взобьем желтки. Сахар к этому моменту уже растворился. И получается пышная пена без крупинок сахара. Теперь смешаем желтки, белки и муку. Действовать нужно аккуратно. Добавлять их нужно поочередно, смешивая лопаткой снизу вверх, чтобы тесто не опало. Слишком долго перемешивать не стоит, иначе тесто станет жидким и потеряет воздушность. Переложим тесто в заранее подготовленную форму, разровняем лопаткой, снимем скрепку и будем выпекать 40-50 минут при температуре 160-170 градусов. Получился замечательно высокий бисквит. Проверим его деревянной шпажкой на готовность. Если шпажка сухая, без комочков теста, значит бисквит готов. Достанем его из формы и снимем пергамент. Дадим ему полностью остыть, после чего оставим на ночь, обернув в полиэтиленовый пакет. Это нужно для того, чтобы бисквит не крошился при нарезании на коржи. Чтобы порезать его на равные коржи, нам понадобится обычная крышечка от пластикового контейнера. Она нужна нам как опора для ножа. Положим ее рядом с бисквитом и сначала нанесем отметки по окружности, а затем порежем весь бисквит насквозь. Из такого бисквита получается 4 коржа высотой 1,5 см. Список ингредиентов вы найдете в описании под видео. Надеемся, наши советы были вам полезны. Если вам понравилось это видео, ставьте нравится. Приятного вам чаепития и хорошего дня!